Вы смотрите большой бокс. Только что завершился поединок с участием Владимира Кличко, который в прекрасном стиле нокаутировал своего австралийского соперника Алекса Лейфая. Вы слышите, аплодисменты в этой студии не смолкали уже на протяжении последних нескольких минут. И сейчас у нас есть возможность послушать мнение наших уважаемых экспертов относительно того, что мы увидели. Я предлагаю каждому из вас высказаться о том, что мы увидели. Игорь. Вы знаете, у меня немножко двоякое чувство. Вот, с одной стороны, я, конечно же, горд за великолепную победу, красивую победу э, Владимира вот, и за вот, патриотизм. Да, в начале выход очень красивый, в конце это очень патриотично, мне это безумно приятно. С другой стороны, я, честно говоря, огорчен немного. И мне немножко обидно за нынешний хэвивейт, потому что разница между чемпионом и официальным претендентом ну, больно велика. В данном поединке Леопай Ле выглядел просто пельменем в ринге. Вот, <laughs> вот так, такая вот двоякость. Я хочу поздравить Владимира с красочной победой. Не увидели мы конкурентного боя, но в принципе это и ожидалось. Прогнозы наши сбылись. Кстати, да. Четвертый-шестой раунд. Угадали. Поэтому, ну что сказать, чемпион есть чемпион. Александр Беленький. Ну, мы, как уже говорилось, мы увидели ровно то, что ожидали. Да? Вот. Мне понравилось, что Лепай, он все-таки что-то пытался сделать было ощущение какой-то не то что опасности, но ну, что все-таки что-то может там произойти, когда он там бросался со своими ударами, да, издалека, слева, справа, длинными такими вот. Было ясно, что не достает, было видно в начальной фазе, что не достает. Вот. И вот, знаете, вот такой тоже момент, вот когда это битье стало надоедать. Вот как раз в тот самый момент, когда она надоела, Володя поставил точку, что было очень приятно. Алина, Виталий подсказывал Владимиру, что не работать в полную силу. С чем это было связано? Когда боксер работает в более такой легкой манере, у него быстрее развивается удар. То есть э, скорость повышается. И мы видели в этом поединке, как я и предполагала, безукоризненную работу Владимира, но к тому же, э, вы заметили, он достаточно активно э, более активно, чем в поединке с э, Поветкиным работал. Э, возможно, просто потому, что настолько читаем для него был этот боксер, и настолько просто было в него попадать. При... Причем с первого раунда а в ту защиту, которая, которая была у Леопая, он держал руки достаточно высоко, но между руками была откровенная такая дырка, в которую все время попадал джебами одиночными, два раза пробивает, три джеба, и все все в, в, в цель. Удивляло, что Леопай еще выдержал четыре раунда, такое количество пропущенных ударов. И очень коротко. Э, два Сергея. Очень коротко ваши впечатления. Ну, мое впечатление, что Алина сказала, что знал боксера. Знал в течение своей тренировки Владимир в течение трех недель окружен экранами боев э, тех боксеров, которые против него выходят. Вот бои, э, Владимир смотрел на Алекса Липае. Что он из себя представляет? Три недели. При классе Владимира. Я вообще не понимаю, что могло быть, как могло быть иначе. Теперь хочу вопрос задать всем. А где мотивация? Куда она делась после первого гона? После трех джебов, которые да. мы видели в первом раунде. Мотивация. Да? Когда у боксера есть мотивация, он выходит и боксирует. Он старается, а он ну Подожди, ничего а не. А почему же... ты считаешь, что он не старался? Он не мог пройти руки Владимира. Он пытался, но вот у это... него ничего не получалось. У нас будет возможность об этом поговорить чуть позже, потому что все самое интересное – это, это повторы Я всех моментов. Мы покажем через несколько минут. Сейчас реклама, и потом вернемся в студию. Заслуга была недолгая. Мы вновь в студии программы Большой бокс. И сейчас, в ее финальной части, в финальной части нашего проекта мы поговорим и посмотрим. Наверное, самое интересное, это повторы. Видео повторы поединка Владимира Кличко и Александра Леепа. Я присоединяюсь к нашим экспертам, чтобы смотреть на экран. Итак, давайте посмотрим, с чего же все начиналось. Первый раунд. Просим наших режиссеров дать нам картинку на экран. Итак, первый раунд, и сразу Ли Пай пропускает удар, хотя вот здесь нужно разобраться, да, был ли на самом деле нокдаун, как вы думаете? Ну, на повторе мы видели, что нокдаун был, боксер пропустил три удара, не знаю, покажут нам повторы или нет, но... Три джеба, да, вот раз, чулка, два, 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 три. Три, три джеба и подряд. И потеря равновесия. То есть, чистый, чистый нокдаун и абсолютно... Прогрел. Именно до этого нокдауна мы видели э, агрессивность, которую проявлял э, Алекс Леопай. Он бросался, до этого мы видели клинч, он пытался сблизиться. То, о чем мы говорили, он пытался ударить по корпусу. Он все это делал, пытался делать до этого Прогрел. нокдауна. И когда он столкнулся вот с таким тройным джебом, с которым, видимо, он до этого никогда не сталкивался, ситуация резко изменилась. Но то, что мы говорили э, до боя, что Лиепая начнет агрессивно, так оно и получилось. В принципе, да. Начало буквально вот первое пол полраунда он хотел, показал свою агрессию, но недостаточно эффективно. И три джеба его остановило сразу, привело его в порядок и мы дальше наблюдали развитие событий давайте посмотрим второй третий раунды они у нас будут совмещены и там тоже я думаю что есть о чем поговорить потому что вот мы с алиной разговаривали и виталий подсказывал владимиру чтобы он не вкладывался в удары хотя в принципе я не знаю будете ли вы согласны со мной или нет но вот второй третий раунд это было избиение фактически то есть все удары которые наносил владимир они попадали в цель и э, мы также говорили до э, поединка, что э, слабая защита у Алекса Лепа. Это слабая защита или же такое э, сильные а атаки были у Владимира Клешко? Александр. Ну, я думаю, что и то, и другое, на самом деле. За у него, конечно, решето. И вот Алина правильно сказала, что там прошивал просто джеб, так сказать. Вроде и держит руки высоко, вроде на месте, а все пропускает. Вот. Но с другой стороны, когда. Он совершенно не был готов вот, к повторным ударам, повторным джебам. Вот. В принципе, Владимир бил более-менее, сказать, одно и то же, что и так приносило успех, да. Вот. А он так ничего и не понял, ни к чему не приспособился. Так видно, что что, просто видно, то, то, что Володя делает, он делает на, так сказать, на уровне совершенства. И пропустив несколько э, серьезных ударов, Лиепай уже стоял на месте. Он он не двигался. Да, совершенно верно. Да, он встал встал, и на этом все закончилось. То есть какие бы то ни было шансы у него пропали. Слава очень внимательно смотрит повторы. <свят> Слава, ваше мнение, вот то, что мы видели. Ну, Володя четко выполнил э, советы брата установки. Вот, не вкладываться в удары, это ярко проявилось и отчетливо проявилось в ринге. Вот, э, просто начал накидывать, боксировать, играться. И он уже почувствовал, что... Э, Липай его, И а поэтому. А да. что липай? Давайте посмотрим. У нас есть два-три эпизода полумоментов. Сейчас мы решим, были ли там шансы у австралийского боксера. Вот это в принципе, ну вот, это, э, то, что это, это свойственно, вирус... это, это свойственно липая. Вот уда... размашистые удары по затылку может где-то задеть. Цели, там, Но общем, здесь хорошо, это да. мимо, да, все идет. Чтобы вы понимали, это вот весь максимум, который наши режиссеры смогли собрать, то, что делал Лиепай сегодня. Ну, такое ощущение, что он испугался. Вы посмотрите, когда при ударе Владимира он закрывал глаза. Я хотела, я хотела бы добавить, что бы мы тут ни говорили, как бы мы ни восхваляли у Владимира, у Липая никогда ни в зале бокса, ни где-то на выездных спаррингах, никогда не было такого класса противника, соперника, на котором можно было учиться азам школы бокса. Это просто, по сути, человек, уличный боец с хорошими природными данными для своего роста и телосложения. Но у него нет школы, бокса, у него нет мастерства, он, у него не было возможности учиться, как правильно защищаться в какую сторону уклоняться от прямых ударов. Вот и все. Давайте посмотрим сейчас следующий раунд. Нокдаун и потом нокаут в исполнении Владимира Кличко. Как все разворачивалось, мы сейчас увидим. Пятый раунд. И вот здесь сначала был нокдаун. Причем здесь уже было без вопросов. Судья отчитал Алексу Лиепай, но австралиец нашел в себе силы подняться и продолжить. Что меня лично, ну, может быть, даже восхитило в этом парне, то, что он сражался до конца. Ну, не зря у него прозвище Лайн То есть он показал свое большое сердце в этом поединке, пропуская большое количество ударов, но не сдаваясь. Да, и это нокаут. Вы только что видели радость Владимира Кличко. Давайте еще раз посмотрим вот в замедленном движении мощный удар правой, который просто срубил с ног Алекса Алеяпаю. Вот момент с другой точки, и тут в принципе Височная, все да. очевидно. Попал в височную область. Височная область. Молодец. Да. Один из тяжелейших нокаутов височную область, когда попадает боксеру. Ну вот мы посмотрели повторы, да, увидели нокаут и логичный вопрос: а что дальше? То есть мы э, обсуждали соперников возможных, да, Владимира Кличко, э, увидели еще раз, очередной раз убедились в его превосходстве. Что нам ждать дальше? Э, кто из соперников сейчас будет на горизонте? На кого э, обращать внимание? Я вот. думаю, что вот мы вот. Ты трижды уже задаешь этот вопрос, и никто не решается я первым отвечу. взять слово. Я решаюсь, я отвечу. Смотрите, после того как я побывал в лагере Кличко и много видел спаринг-партнеров, которые приезжают, потому что кого приглашают, у всех было огромное желание попасть в лагерь Кличко не из-за того, что там хорошая база, они приезжают туда набираться опыта и пробовать себя проявить даже на спаррингах в этом тренировочном лагере. И когда я был в лагере готовился к этому, Томпсону. Приезжал к нему Даунтей. Даунтей. Вот. Даунтей опередили. Да, это да -да -да. единственный единственный спаринг партнер который на тот момент мог хоть какую-то конкуренцию создать Владимиру Кличко. Все, на данный момент в тяжелом дивизионе, в супертяжелом дивизионе я никого не вижу. Это единственный боксер, который может что-то противостоять Владимиру. Может быть конкурентоспособный бой и достоин внимания. Но Деонтей Уайлдер это... Даже вот и внешне абсолютно другой боксер, и давно с такими соперниками Владимир не встречался. Он высокий, он такого же роста, как Владимир Кличко. И если я не ошибаюсь, я смотрел несколько вот фрагментов его боев, он бьющий. Uh, у него очень сильный удар. Да, да. Он может ударить, он хорошо двигается в ногах, он очень чувствительный, и он сейчас только в, дан... в стадии э, своего как возмужания, он из парня вырастает в мужчину крепкого такого, который может все-таки составить конкуренцию Владимиру. Ну мы, кстати, о ДНТ и говорили в прошлой или позапрошлой программе, что вот возможно, вот да, соперник. А сейчас, конечно, это может быть и кандидатура и всплывет в ближайшем если будущем. Если Володя будет драться за пояс WBC с победителем Ореола Стивен, то тогда у Дантея Уалдера есть большие шансы отбоксировать с Владимиром. Ну, очень бы хотелось, на самом деле, да, увидеть э, все пояса в руках Владимира. Не знаю, как в руках уже. Вон, да, мы видели в кадре, что полностью завешан Рук поясами хватает, да? Владимир. Да, поэтому, ну, очень бы хотелось. На самом деле, тут уже как раз даже не важно. Вот мы посмотрели э, бой с Леопае и уже не важно, как пройдет э, бой с победителем пары Стиверна-Ореола. Важен сам факт. Вот лично мне очень бы хотелось, чтобы все пояса были в руках и на теле и так далее, Владимир. Игорь Виктор. Хотелось бы, хотелось, конечно, но э, почему-то мне так кажется, что э, ну вот в самое ближайшее время мы не увидим поединка Владимира Кличко за пояс WBC вот, потому что мне кажется, там мешаются некоторые скажем, третьей силы в районе Тоже вариант американских возможно, промоутеров, такой, да. которые какое-то время будут, наверное, э, ну, по каким-то своим причинам блокировать этот бой. Поэтому вряд ли следующий бой Владимира будет за э, вот объединение за все пять поясов, скажем, да. Поэтому мне кажется э, гораздо э, но ну, реальные некоторые другие поединки, некоторые другие соперники для Владимира. Что касается вот этого талантливого нокаутера Вальдера, да, мне кажется, не совсем ко времени ему бой с Владимиром. Да, ему еще нужно немножко заматереть и провести несколько поединков на вот максимально нынешнем максимальном уровне, потому что у него еще недостаток опыта, недостаток ну, неразумно сейчас ему выходить на Владимира, да. Вот, вот мы слышали в трансляции Кубрат Пулев. Да? Вот Кубрат Пулев для Владимира сейчас, вот с моей точки зрения, самый оптимальный соперник. Это человек с хорошей любительской школой, это жесткий боксер, да, он там без некоторых скажем изюминок, вот, но это крепкий. Ну, как у на брех, все, да, да. Это реально крепкий боксер, который может составить хорошую конкуренцию Владимиру. Я не скажу, что он как бы способен победить, победить пока <соценно> некому. Вот, но конкуренцию составить, сделать конкурентный бой, да. А Денис Бойцов? <плодисмент> прошлое уже. Конечно, Денис Бойцов. Мы мы видели сегодня победителя Дениса Бойцова. О чем говорить? То есть опять приходим к тому, что в ближайшей перспективе так, что вот на сто процентов определиться мы не можем. Да? Ну опять же, есть, есть Дерек чесора у которого Мануэль Чар, кстати, был в Лузеринга ринга обратил на себя Дерек сильнее чесора да? более предпочтителен с точки зрения интриги, Фьюри, да. Фьюри. да? Поэтому ну, мне кажется, думаю, пока что, есть еще с да, кем драться. Чизора мог бы тоже э, при хорошей подготовке. Он все-таки мы смотрели бой. Э, когда он боксировал с Виталиком, как, как тяжело было Виталию первые четыре раунда. Вы вспомните бой этот? Когда постоянный он, прессинг. Да, постоянный прессинг, работа по корпусу, сбивай, сбивал дыхание, и было очень видно, что если бы такой бой был состоялся, то было бы красиво. Ну, с его психикой, конечно. Да. Ну, это... Ближайшее будущее мы будем держать кулаки за Владимира Кличко, ждать его следующего соперника. А сегодня, думаю, что всем нам нужно просто порадоваться, что украинский боксер продолжил свою победную серию, и дай бог чтобы эта победная серия продолжалась как можно больше и больше. Я благодарю вас, уважаемые эксперты, что вы сегодня пришли в студию программы «Большой бокс». Я говорю спасибо всем зрителям, которые были в студии, и, конечно же, вам, дорогие друзья, которые смотрели нашу программу в течение сегодня, сегодняшних пяти почти часов. Также поздравляем и Александра Усика с победой. Следующий бой Усик проведет 31 мая в Одессе. Мы этот поединок будем показывать. На сегодня это все. Спасибо и до до встречи.